что-нибудь чули про что там будет Александр? Ну, как, как такового перемирия, оно только на бумаге и на словах, а на самом деле перемирия не было и нет. Как правило, в момент перемирия больше, больше всего погибает наших ребят. А нових ну, ми знаємо, так що перемир'я в Донецькому аеропорту не було, які там в селищі піски не було перемир'я. Ні, місцеві а ні солдати є. не підтверджують, що, що там, хоча б один раз один день не стріляли, так але е, тим не менше, от про щось там домовляються на меншому рівні. Ви як там? От ми дуже багато чуємо про те, як солдати там живуть, як там сплять, що там майже вже нічого не залишилося. Ви коли поїхали звідти, там ще було де укритись, хоча би. Брошенные дома, брошенные людьми дома, полуразрушенные. Но, как правило, дома они уже собой не представляют оборонительное сооружение. Подвалы, погреба, обыкновенные сельские погреба, подвалы, гаражи. Это то, что может представлять собой защиту для солдата. А в аэропорту самом? В аэропорту Терминал, в, же в, в, терминале, в самом терминале осталась одна металлическая практически конструкция с... <с колоннами алюминиевыми, по флангам, по... с тыла фронта все простреливается насквозь. Стены э, гипсокартонные, то есть практически укрыться негде. Но это здание еще до сих пор держит э, артиллерию, града держит, но э, атака с фланга очень-очень опасна.